애청자 여러분 안녕하십니까? 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. Здравствуйте, здравствуйте, с вами Корус ФМ из Сеула. 저는 아나운서 원기범이에요. Как всегда на своем месте MC всей Кореи Вон Гибом. 제 짝을 소개해드리겠습니다. 올리 씨. И я, Олли, очень приятно. 반갑습니다. 반갑습니다. 네, 가을이에요. 드디어. 러시아에도 당연히 가을이 있죠. 약간 살짝 있어요. 살짝 있어요. 아, 그리고 바로 잠깐, 겨울로 가나요? 예, 잠깐 가을 있다가 바로 겨울이에요. 요즘 한국도 그래요. 한국도 그래도 여름이 좀 길어지고 맞아요. 겨울도 맞아. 막 그래도 아직 한국의 사계절 다 있죠. 우리 어렸을 때는 한국은 사계절이 뚜렷한 나라다 맞아요. 이렇게 배웠거든요. 맞아요. 봄, 여름, 가을, 겨울. 근데 요즘 봄하고 가을이 점점 맞아요. 짧아지고 있어요. 근데 아마도 러시아보다 길어요. 아, 그렇군요. 네, 지난주 눈이 왔더라고요. 러시아예요? 네. 10월 달에? 네. 첫눈이 왔더라고요. 그럴 수 있어요. 그럴 수 한국도 있죠. 첫눈은 왔어요. 저쪽 설악산. 맞아요. Наконец-то осень в Корею пришла, полноценная. Наконец-то спала дикая жара, которая всю лето стояла. И вот раньше все говорили, что в Корее все 4 сезона очень ярко выражены. Например, в России, да, знаете вы, что практически сразу осень переходит в зиму, но в Корее пока еще не так. Но тем не менее, уже и в Корее начинает становиться заметно, что весна и осень становятся короче. 가을을 상징하는 것이 단풍이에요. 맞아요. 메이플? 아니요. 메이플? 메이플 아니죠. 단풍 아니에요? 단풍은 그 뭐지? Colorful leaves. Leaves, 맞아요. 맞아요. Символ, естественно, осени — это опадающие листья. В Корее очень красиво, очень известно это. 한국 사람들은 가을이 되면 단풍놀이를 가요. И принято среди корейцев по осени обязательно разъезжать по стране и по всяким красивым местам смотреть, какие же где красиво опадают листья. 러시아나 CIS 국가들은 어떤가요? 비슷하죠. 단풍 되게, 구경 가요? 구경 가고 되게 공원들 많아서 되게 예쁜 데 많아요. 한국은 한반도는 산지가 70%거든요. 맞아요. 그러니까 조금만 산에 가면 단풍들 풍경이 좋은데 러시아는 어디로 그냥 평지에 공원으로 많이 어디든 네, 나무 숲 뭐 이런 거 많아서 원래 많아서 예, 어디든 가면 다 보이죠. 산은 없지만 그러니까 많이 없지만 많진 않지만 네, 굉장히 예뻐요. В Корее, как вы знаете, 70% земли, 70% территории покрывают горы, и вот, в частности, в горы очень любят корейцы ездить, потому что очень красиво, именно проезжая на машине, смотреть на тем, какие разные краски у листьев на деревьях, от желтого до оранжевого и красного, очень все это красиво. В России, как обычно, в принципе, вне зависимости от того, есть ли или нет горы, практически везде есть деревья, и все они очень красивые. 올리 씨는 물론이고 이 방송 들으시는 애청자 여러분 모두 가을을 만끽하시기 바랍니다. 맞아요. Надеемся, что и вы, где бы вы сейчас ни находились, успеете насладиться вот этими тепленькими, красивенькими денечками, в которых еще и присутствуют такие красивые вещи, как деревья с красными листьями. 82번째로 만나고 있는 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM이에요. А мы в 82-й раз уже будем сегодня говорить о Корее и России. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사 상식, 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서 새롭게 알게 되는 프로그램이죠. Мы, как всегда, разбираем последние новинки кей-попа, рассказываем вам интересные новости для того, чтобы вы могли насладиться, так сказать, историей Кореи, какими-то новостями из Кореи, побольше узнать о стране и, естественно, познакомиться поближе с корейским языком. 선물 이벤트도 있습니다. Как всегда, у нас заготовлены подарки. 방송 말미에 한반도 뉴스를 들으시고 한국과 러시아 그리고 북한을 포함한 동북아시아의 평화를 응원하는 여러분의 목소리와 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북 혹은 인스타그램에 댓글로 남겨주세요. Как всегда, слушайте нас до конца. По завершении финальной части нашей передачи «Новости с Корейского полуострова» оставляйте свои комментарии, прослушанные на страничках в социальных сетях. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물을 보내드립니다. Среди авторов лучших комментариев мы выберем тех, кто получит от нас разнообразные небольшие призы, включая диски ваших любимых кей-поп-исполнителей.
코러스 FM의 페이스북에 좋아요, 공유, 또 유튜브에 구독 신청, 그리고 코러스 FM의 인스타그램에도 방문해 주시기 바랍니다. Обязательно следите, оставляйте лайки, ставьте свои, передавайте друзьям, обязательно оставляйте комментарии, конечно же, подписывайтесь. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM입니다. С вами Корус ФМ, где мы говорим о Корее и России. 여러분이 너무나 좋아하시는 시간이죠? Ваше любимое время пришло. K-팝으로 한국어를 배워볼게요. Сегодня мы послушаем новую песню. 그동안 81곡 배웠어요. 와우. 그것도 그냥 노래가 아니고 보통 아니고 넘버원. 넘버원. 그렇죠. 제일 인기 많은 곡 맞아요. 위주로 여러분 81 песню мы слушали до этого, и это не просто какие-то песни, это все самые свежие, самые горячие новинки с первых мест всех хит-парадов. 저희 코러스 FM의 유튜브 또 페이스북을 들어오시면 지난 방송을 들어보실 수 있거든요. Если вы зайдете на наши странички в социальных сетях, особенно в Facebook, то там можно будет найти все наши старые выпуски. 예. 그리고 팟캐스트로 듣기 원하시는 분들은 저희 페이스북 있잖아요. 코러스 FM 페이스북으로 들어오시면 링크가 돼 있어요. А в Фейсбуке есть, естественно, ссылки на все подкасты, которые можно скачать. 또 팟캐스트는 특징이 있는데 다운로드를 해서 들으실 수 있어요. Соответственно, можете их скачать и на любом носителе слушать и офлайн. 여러분의 많은 참여를 바랍니다. Надеемся, что вы это делаете. 오늘 배워볼 노래는 바로 이 곡이에요. Ну а сегодня мы слушаем вот эту песню. 가로등이 먼저 꺼진 밤 너무 건조하기 짝이 없대 굿밤 yeah. 우리 밤은 너무 아름답고 그만큼 놓치기도 아쉬운 굿밤 네모 빌딩 사이 번져있는 별빛 같아 몽글몽글해지는 맘 이대로 눈 떠버리면 어떡하노 싱싱글벙글 껐다 켰다 해보다 밝아 보이는 날 원래 내 맘은 이런 게 아니었는데 너를 떠올린 듯해 가리새우가 봐 어떻게 저 속마음은 한 초크 속에 몰렸는데 깨워줘 darling 너와 꿈속을 driving 그런 매일보다 널 향해 drive 필요한 유하길 바라는데 깨워줘 darling 우린 내일이 없이 잘 자요 굿밤 baby don't talk me good night 난 너를 위한 이 부자리 굿밤 good night you like me love 잘 자요 굿밤 baby don't talk me good night 난 너를 위한 철없는 night 굿밤 good night you like me love 방해하지만 너에게로 가니까 해는 여름에 조금 일찍 더 그러니까 365일 중에 너와 반의 반 이라도 소중해지고 말 거야 아마 바깥 세상과 단절하자 그냥 우리 둘 이 새벽에 너에게로 덮이 꿈뻑 터키 천국을 찍자 높이 왜 배려하는데 지금은 안 되란 말은 핑계 그럴 필요 없어 싱싱글벙글 껐다 켰다 해보다 밝아 보이는 날 원래 내 맘은 이런 게 아니었는데 너를 떠올린 듯해 가리새우가 봐 어떻게 저 속마음은 한 초크 속에 몰렸는데 깨워줘 darling 너와 꿈속을 driving 그런 매일보다 널 향해 drive 필요한 유하길 바라는데 깨워줘 darling 우린 내일이 없이 잘 자요 굿밤 baby don't talk me good night 난 너를 위한 이 부자리 굿밤 good night you like me love 잘 자요 굿밤 baby don't talk me good night 난 너를 위한 철없는 night 굿밤 good night you like me love 잠이 하나도 절대 걱정하지 마 밖에 나가서 낙엽을 밟자 영화가 내 단둘이 오손도손 꼭 잡고 아침까지 넣으면 안 돼 We'll be fine 가리새우가 봐 어떻게 저 속마음은 한 초크 속에 몰렸는데 깨워줘 darling 너와 꿈속을 driving 그런 매일보다 널 향해 drive 필요한 유하길 바라는데 깨워줘 darling 우린 내일이 없이 먼저 자 내게 가서 하나
오늘 배워볼 K-팝은 Anne Flying의 Good Bomb이라는 곡이에요. Сегодня мы слушаем песню группы Anne Flying, которая называется Good Bomb. 예, Anne Flying의 노래는 저희가 처음 소개를 합니다. 처음이죠. 예. Впервые у нас эта группа сегодня. Последнее время мы любим новинки. 이 노래 가사로 한국어를 배워볼게요. Давайте же разберем, о чем эта песня. 네, 올리씨 굿밤이 무슨 뜻인지 알아요? 저 알죠. 야, 무슨 뜻일까요? 굿은 영어인데 밤은 한국어. 뭐예요? 맞아요. night. Good night. 예, good night. 잘 잔데 이걸 good night 하면 세 글자인데 굿밤 그러면 두 글자니까 굿밤으로 많이 쓰는 거예요. 맞아요. Фраза, сделанная из корейского, английского языка вперемешку, да. Good night должно быть, но вот получилось good pam. Pam, потому что по-корейски это ночь. 젊은 사람들이 많이 이렇게 써요. Много-много молодежь, ну не только молодежь, очень многие в Корее используют именно это выражение, говоря спокойной ночи, прощаясь перед сном, так скажем, потому что, ну, фраза короткая, состоит из двух слогов всего лишь, очень удобно писать в мессенджерах, например. 조금 전에 아저씨 그랬잖아요. 이게 뭐예요? 아니요, 안 그랬어요. 아저씨. No. 예. 그런 말 안 했어요. 안 했어요? 아니, 왜냐면 지금 내가 아저씨라는 표현을 하려고 했거든. 아저씨, 아줌마들은 굿밤이라고 안 한다. Вот что Кимон хочет сказать, что аджуси и аджума — это, соответственно, дяденьки и тетеньки, которые уже постарше. Они такое выражение не используют, но большинство молодых людей и, ну, тех, кто в основном пользуется интернетом часто, кто много переписывается в мессенджерах, вот они это выражение good pam очень часто используют. 아까 정말 아저씨라고 그랬는데. 안 했어요. 이 가사가 무척 많거든요. 네. 저희가 очень длинный текст в этой песне. 예, 중요한 부분을 좀 추려서 할 텐데 거의 다 하긴 할 건데 맞아요. 100%는 아니에요. Мы практически все разберем, немножечко сократили повторяющиеся моменты, поэтому будьте внимательны. 가로등이 먼저 꺼진 밤. Все фонари уже погасли этой ночью. 너무 건조하기 짝이 없게. Так что не будет ненужной сухости. 굿밤, 굿밤, 굿밤. Доброй ночи, доброй ночи. 우리 밤은 너무 아름답고 Это наша ночь, она прекрасна. 그만큼 놓치기도 아쉬운데 Не хочется ее отпускать. 네모 빌딩 사이 Среди всех этих квадратных зданий 번져있는 별빛 같아 разливается сияние звезд. 몽글몽글해지는 마음. Мое сердце все теплеет и теплеет. 예, 이거는 라임 맞추려고 하는 맞아요. 거죠. 이대로 눈 떠버리면 어떡하나. Что же случится, если я сейчас открою глаза? 싱글벙글 껐다 켰다 해. Я улыбаюсь и открываю, закрываю. 이것도 라임이에요. 네. 예, 싱글벙글은 웃는 거예요. 맞아요. 웃는 표정. 해보다 밝아 보이는 달. Луна сияет ярче солнца. 원래 내 마음은 이런 게 아니었는데 Все сначала было не так, 너를 떠올린 듯해. но внезапно это я тебе думаю вот так вот. 편히 자요 굿밤 어떻게 자. Спокойно спи этой ночью. А как же мне уснуть? 속마음은 한쪽 구석에 몰렸는데. Все эти мысли в глубине моей души. 일단 편히 자라고 인사는 하지만 잘 수가 없는 거예요. 할 수가 없죠. 네. 한쪽 마음이 맞아요. 빼앗겨 있어요. 네. 깨워줘 달링 너와 꿈속을 드라이빙. Не дают мне спать они, и все мои сны о тебе. 그런 말들보단 널 향해 드라이브. Я иду к тебе во сне. 일로 와 하기를 바라는데. Надеюсь, что ты скажешь, останься, не уходи. 그러니까 요즘 뭐 예능이나 이런 네. 뭐 방송에서 많이 쓰는 일로 와 그러는데 이리로 와거든요. 네, 그걸 네. 줄여서 일로 와라고 말로는 할 수 있는데 글로 쓰는 것은 사실 뭐 맞춤법에 딱 맞는 건 아니에요. Вот очень часто, наверное, те, кто особенно изучает корейский язык, могли слышать, что в передачах и вот среди какого-то вот среди разговоров, да, вот именно в новом, как бы в новом корейском языке это новое выражение. Молодежь очень часто использует выражение, когда говорят «иди сюда», «илюа», сокращая правильная на самом деле фразу, которая должна грамматически, лексически присутствовать. Вот на письме, так как вот здесь говорят в песне, писать нельзя. Поэтому запомните. 그 러시아나 CIS 국가에서 한국의 예능 프로그램들 많이 볼 수 있죠. 볼 수 있죠. 예, 거기 자막에 네. 물론 자막을 읽으실 수 있는 분들도 있겠지만 못 읽으신 분들도 있겠지만 한국 영화 중에 아주 히트친 영화 중에 들어와라는 대사가 있었어요. 들어와. 그건 원래 들어와인데 들어와라고 써야 되는데 네네. 읽는 대로 들어와. 네네. 예, 그래서 아예 자막을 그렇게 쓰는 경우가 좀 많아요.
Но иногда, вот видите, как, например, объясняет Гибом на примере фильма, да, иногда все-таки и даже в субтитрах к фильмам или каким-то передачам пишут прямо так, как произносят, именно вот, как называется, по произношению, когда мы прям не по грамматике, по орфографии пишем, а по произношению, как слышим, так и пишем. Вот такое тоже часто используется, но вообще, знаете, что это грамматически, орфографически не очень правильно. 깨워줘, darling. 우리 내일이 없이. Разбуди меня, а то завтра будет уже поздно. 잘 자요, 굿밤. Sладких снов. 난 너를 위한 이부자리. Я буду твоим одеялом. 굿밤, 굿나잇, we like, we love. Сладких тебе снов. 방해하지 마, 너에게로 가니까. Не останавливайте меня, я иду к тебе. 해는 여름에 조금 일찍 떠, 그러니까. Летом солнце встает немного раньше. 365일 중에 너와 반의 반. Среди всех дней в году. 이라도 소중해지고 말 거야, 안마. Даже если половину проведу с тобой, это бесценно. 이거 왜 여기서 끊었어요? 365일 중에 너와 반의 반이라도 소중해. 맞아요. 치고 말 거야, 안막. 안막이 뭔지 알죠? 커튼인데 아주 깜깜한 맞아요. 같은 걸 안막이라고 해요. 네. 바깥 세상과 단절하자. 그냥 우리 둘이. Давай закроем шторы и изолируемся от всего остального мира. 이 새벽에 너에게로 도피. Я прибегу к тебе на рассвете. 꿈뻑 토끼 천국을 찍자 높이. Сладко спи, мой зайчик, мы взлетим с тобой в небеса. 여기 갑자기 토끼 왜 토끼 왜 나왔어요? 나왔어요? 면칭인가요? 한국 사람들 생각에 네. 동양 사람들은 비슷할 텐데 달에 예전에는요 달에 토끼가 살고 있다고 생각했어요. 그럼. 토끼 모양으로 보여요. 떡 짓는 것처럼. Да. Но вот видите, Ким объясняет, что не имеется в виду, что мой зайчик-пупсик вот такое вот обращение в этом плане, а имеется в виду, что в Корее раньше было, это как присказка такая существовала, что на Луне живет заяц. 떡을 만들거나 하려면 이렇게 네. 하는 거 있죠. 그걸 절구라고 한단 말이죠. Поэтому, собственно, в этой фразе, в этой песне появился именно зайчик вот этот. 그러니까 절구질하는 토끼. 이게 관련이 있는지 모르겠어요. 네. 잠이 안 와도 절대 걱정하지 마. Если не можешь уснуть, все равно не волнуйся. 밖에 나가서 낙엽을 밟자. Пойдем с тобой прогуляемся среди опавших листьев. 낙엽은 이제 맞아요. 가을이죠. 단풍이 맞아요. 다 지고 나면 이제 낙엽, 낙엽이 вот 돼요. тоже выражение используется для описания опавших листьев, осеннее выражение очень. 영화관에 단둘이 오손도손 손 꼭 잡고 Возьмемся с тобой за руки и сходим в кино. 아침까지 놓으면 안 돼. We'll be fine. Не отпущу тебя до утра. Все будет хорошо. 네, Anne Flying의 굿밤 가사 함께 배워봤는데요. Да, мы слушали сегодня песню группы Anne Flying, которая называется Good Bum. 네, Anne Flying은 대한민국 4인조 남성 그룹이죠. Впервые представляем эту группу. Не знаю, знакомы вы с ней или нет, но группа состоит из 4 участников. 여기서 Anne은 new래요. N, соответственно, в названии обозначает new, новый. New Flying, 그러니까 새로운 도약. Новый прыжок, новый скачок имеется в виду. 이 기존의 밴드 음악과는 다르게 랩과 록의, 그러니까 락의 조화로 하이브리드 밴드 혹은 뉴 트렌드 밴드라고도 불린다고 그래요. Это достаточно такая необычная корейская группа. Она относится все еще к жанру кей-поп, да, но при этом она выступает, так скажем, они позиционируют себя как рок-группа, смешанная с рэп-тенденциями, поэтому они немножечко называются гибридной группой. 이 곡은 지난 10월 15일에 발매된 최신 곡입니다. Это новая их песня, которая вот вышла совсем недавно, 15 октября. 단어들 좀 볼까요? Давайте разберем слова. 가로등, Уличный фонарь, 건조, сухость, 밤, ночь, 네모, квадрат, 별빛, звездный свет, 싱글벙글, с улыбочкой на лице, солнце, 편하다, удобный, 구석, угол, 깨우다, разбудить, 꿈, сон, 세상, жизнь, 토끼, заяц, 새벽, ночь, 낙엽, опавшие листья, 천국, рай, 영화관. кинотеатр. 네, 오늘 K-팝은 Anne Flying의 굿밤이었습니다. Сегодня мы слушали песню группы Anne Flying, которая называется Good Bum. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Вы слушаете Корс FM, где мы говорим о Корее и России. CIS의 애청자 여러분,
한반도 뉴스를 통해 한국어를 배우는 시간입니다. Пришло время послушать новости с Корейского полуострова. 이번 코너를 통해 한국어 청취 능력을 향상시키고 한반도의 생생한 소식도 알아가시기 바랍니다. Надеемся, что эта часть нашей программы поможет вам не только улучшить свои слушательные навыки в корейском языке, но также постараться оставаться в курсе событий, происходящих на Корейском полуострове. 오늘은 지난 시간에 이어 카타르 월드컵 아시아 2차 예선 남북 대결 소식을 전해드립니다. Продолжая тему прошлого выпуска, сегодня мы вам расскажем о матче сборных Северной и Южной Кореи на этапе квалификации к чемпионату мира 2022 года. 대한민국 통일부는 지난 13일 카타르 월드컵 예선 평양 원정에 나서는 한국 축구대표팀 선수단 25명을 비롯해 대한축구협회 임원과 코치진에 대해 방북을 승인했다고 밝혔습니다. 13 октября было оглашено, что был одобрен въезд КНДР для команды спортсменов из 25 человек, тренеров и представителей верхушки футбольной ассоциации Республики Корея. 하지만 응원단과 취재진은 빠진 건데요. 이는 북한 측이 남측 응원단과 취재진의 입국을 불허했기 때문입니다. Как ожидалось, однако, въезд болельщиков из Южной Кореи разрешен не был. 또한 가까운 육로나 전세기를 이용하는 건 역시 합의가 되지 않아 우리 선수들은 중국 베이징을 거쳐 북한을 다녀올 수밖에 없었습니다. Кроме того, не разрешен был и въезд на территорию страны напрямую, и спортсменам пришлось добираться до КНДР через близлежащий Китай. 선수들은 방북 전에 북한의 까다로운 입국 검사에 대비해 휴대폰은 물론이고 책 등의 소지품을 경유지인 주중 대한민국 대사관에 맡겨놓았는데요. 그럼에도 평양 도착 후 입국 신고를 할 때 개인별로 가방 안에 물품 목록을 전부 적어내라는 요구까지 받아 수속에만 3시간가량 걸린 것으로 알려졌습니다. Все спортсмены прошли при въезде доскональный осмотр, все их личные вещи, прежде всего, конечно же, мобильные телефоны, но также даже книги и другие личные вещи были оставлены на хранение в корейском посольстве. Вдобавок к этому, каждый спортсмен должен был представить на осмотр все содержимое своих сумок, вплоть до того, что каждый предмет из вещей был записан на бумаге. В общей сложности досмотр занимал практически 3 часа. 경기 당일에도 예상치 못한 일들이 계속해서 벌어졌다는 보도입니다. День встречи двух команд также принес много сюрпризов. 중계도 없이 경기가 열린 것은 물론이고 응원은커녕 관중도 전혀 없는 무관중 경기로 펼쳐졌기 때문입니다. Игра, как и предполагалось, нигде не транслировалась, а болельщиков, как оказалось, не было не только со стороны юга, но и со стороны севера. И матч таким образом проходил при пустом стадионе. 월드컵 예선에서 무관중 경기가 열리는 것은 극히 이례적인데요. 북한은 어떤 이유인지 모르겠지만 홈 경기에 2점을 포기한 것입니다. Это большая редкость, чтобы матч такого уровня чемпионата мира, проходил без болельщиков. Причина, конечно же, не ясна, но кажется, что КНДР просто махнул рукой на этот матч. 이번 경기가 열린 장소는 모두 5만 명을 수용할 수 있는 대형 종합운동장이지만 일반 관중은 한 명도 입장하지 않았습니다. Встреча двух команд проводилась на 50-тысячном стадионе, на который не пустили ни единого болельщика. AFC, 즉 아시아 축구 연맹은 경기 종료 후 무관중 경기는 AFC와 사전에 조율된 사항이 아니라며 북한의 일방적인 선택이었다고 밝혔는데요. 홈 경기 마케팅 권리는 주최국 협회에 있기 때문에 북한의 무관중 경기는 AFC가 문제 삼을 수 없다고 설명했습니다. Федерация футбола Азии по завершении встречи сообщила, что этот момент не был согласован, и решение об отсутствии болельщиков КНДР приняла в одностороннем порядке, так как в качестве принимающей стороны у них были все права на маркетинг этого матча. 29년 만에 평양에서 열린 남북 남자축구 국가대표 경기의 중계방송이 결국 불발됨에 따라 한국 축구팬들은 아시아 축구연맹이 제공하는 문자 중계로 경기 소식을 알 수밖에 없었는데요. 이마저도 북한의 열악한 통신 상태로 교체나 경고 등 극히 일부 사항에 불과했습니다. Таким образом, за игрой, которая состоялась впервые за 29 лет, болельщики следить не могли вообще. И единственным источником новостей с поля были сообщения от Федерации футбола, которые также передавались очень плохо в связи с тем, что все средства коммуникации были заменены на северокорейские. 북한은 지난 9월 5일 평양에서 열린 레바논과의 예선 홈 경기 때도
레바논 현지 취재진의 방북과 생중계를 허용하지 않은 바 있습니다. Также примерно прошел и домашний матч КНДР с Ливаном, который состоялся 5 сентября при полном отсутствии какого-либо освещения в прессе. 남북 축구 경기를 중계를 주선해온 소식통에 따르면 중계방송이 불발된 데는 북한 당국의 지시가 크게 작용했다고 합니다. Как говорят, что все происходящее было диктовано сверху северокорейским правительством. 상부에서 이번 경기와 관련해 일체 홍보도 하지 말라는 내부 지침을 북한 축구협회에 내려보낸 것으로 한다고 밝히고 상부의 지시가 중계와 취재진 응원단 방북 불발에 결정적인 요인이 된 것으로 보인다고 이 소식통은 덧붙였습니다. Сообщается, что был дан указ сверху не привлекать вообще никакого внимания к этому матчу и, соответственно, провести его при полностью пустом стадионе. 사실 경기 며칠 전까지만 해도 북한 주민들이 평양에서 열리는 한국과의 월드컵 예선전에 큰 관심이 있다는 보도가 있었습니다. Хотя на самом деле говорят, что северные корейцы как раз очень интересовались предстоящим матчем. 북한 소식에 밝은 또 다른 소식통은 남한 축구 선수단에 온다는 사실을 웬만한 사람들은 다 알고 있다면서 당국이 공식적으로 알리지는 않았지만 체육계에 종사하는 사람들을 통해서 소문이 나기 시작해 평양 시민들은 거의 다 알고 있을 것이라고 전했습니다. При том, что официально о приезде сборной Южной Кореи не сообщалось вообще, через слухи и второстепенный канал, связанный со спортом, практически все люди в Пхеньяне все равно знали о предстоящей игре. 하지만 북한 주민들의 이와 같은 큰 관심에도 불구하고 남북 축구 경기는 결국 관중 없이 치러지고 말았습니다. Но даже при таком интересе северокорейских болельщиков встреча все равно прошла на пустом стадионе. 중계방송을 볼 수 없었던 한국의 팬들은 물론이고 평양에서 경기가 열렸음에도 관전하지 못한 북한 주민들에게도 매우 안타까운 일이 아닐 수 없습니다. Это довольно досадно для обеих сторон, для южан, которые не смогли посмотреть такой важный матч, и, конечно же, для северян, которые ждали гостей с юга. 이번 경기는 주요 외신들도 큰 관심을 가졌는데요. 영국의 공영방송인 BBC는 경기가 끝난 직후 이번 남북 대결을 세상에서 가장 특이한 더비라고 보도했습니다. А ведь матч привлек и внимание множества иностранных журналистов. Так, например, канал BBC назвал эту встречу самой ожидаемой в мире. BBC는 북한이 한국의 원정 응원단과 취재단의 출입을 거부했을 뿐만 아니라 생중계 또한 허락하지 않으면서 휴전 중인 두 나라의 현실을 고스란히 드러냈다고 전했습니다. Как сообщил канал, въезд в страну был запрещен не только болельщикам из Кореи, но и всем иностранным журналистам. 그동안 세계 역사에서 스포츠는 이념을 넘는 평화의 물꼬가 되어왔습니다. А ведь до этого момента считалось, что спорт объединяет, что спорт является каналом для мирного общения в трудные времена в истории. 이로 인해 많은 사람들이 이번 축구 경기가 남북 교류를 되살리는 마중물이 되기를 기대한 만큼 아쉬움도 크게 남습니다. Ведь все надеялись, что посредством как раз этой встречи возможно будет наладить диалог с КНДР. 하지만 남과 북의 교류, 한반도의 비핵화와 영구적 평화는 여러 난관에도 반드시 이뤄내야 할 과제라는 점에 지구촌 모두가 공감할 것입니다. Однако этого, конечно, не произошло, но тем не менее важность продолжения мирного диалога с КНДР, в том числе и о ликвидации ядерного оружия, неоспорима. 저희 코러스 FM도 애청자 여러분께 남북 화합에 대한 뉴스를 전해드리는 날이 하루빨리 오기를 간절히 기대합니다. И мы надеемся, что, конечно же, придет и тот день, когда на Chorus FM мы сможем вам рассказать хорошие новости о примирении двух Корей. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все новости. 한반도의 다채로운 최신 소식을 들으시고 동북아시아의 평화를 응원하는 여러분의 목소리와 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Оставляйте свои комментарии о прослушанном, делитесь своими мнениями, задавайте вопросы на наших страничках в социальных сетях и ждите от нас призы. 여러분 어떠셨나요? Надеемся, сегодня было интересно. 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기였습니다.
С вами был Курс ФМ из Сеула, где мы говорили о Корее и России. 여러분 주변에 K-팝이나 한국 혹은 한국어에 관심 있는 분들 계시면 저희 프로그램을 많이 소개해 주세요. Если среди ваших близких есть люди, увлекающиеся кей-попом или просто изучающие корейский язык, обязательно делитесь с ними нашей передачей. 저는 대한민국의 아나운서 원기범이었습니다. С вами была MC всей Кореи Вон Кибом. 제 짝은 올리시고요. 예, 올리. 올리씨 수고 많으셨어요. 수고하셨습니다. 함께해 주신 애청자 여러분 감사합니다. Спасибо, что были с нами. До следующих встреч. 안녕히 계세요. До свидания.